Привет! С вами Екатерина и канал Видео Еда. Сегодня я приготовлю два свекольных салата. Салаты эти быстрые и простые в приготовлении, а главное очень вкусные и недорогие. Итак, для первого салата мне понадобится 2 большие вареные свеклы, небольшая луковица, пару зубчиков чеснока, 1 столовая ложка томатной пасты, соль по вкусу, 1 столовая ложка растительного масла и щепотка молотого имбиря. Лук я нарезала мелкими кубиками, вот такими. И теперь мне его надо обжарить на сковородке. В разогретую сковородку кладу ложку растительного масла. Вот так вот. Распределяю по всей сковородке. Так. И сюда кладу наш лук. После того, как лук станет мягкий, добавляю сюда 1 столовую ложку с горкой томатной пасты. Все перемешиваю и жарю еще в течение минуты. Теперь выключаю огонь, добавляю щепотку сюда имбиря. Все опять тщательно перемешиваю и оставляю остывать. Итак, свеклу я очистила и натерла на крупной терке. Чеснок я превратила вот в такую вот кашицу с помощью мелкой терки. Можно воспользоваться чеснокодавкой. Лук с томатной пастой и имбирем у меня остыл. Теперь мне надо смешать все эти ингредиенты и посолить. Итак, первый свекольный салат готов. Начинаю приготовление второго свекольного салата. Для второго салата мне понадобится также 2 большие вареные свеклы, пару зубчиков чеснока, 1 зеленое небольшое яблоко, грецкие орехи 50 грамм, соль по вкусу и 1 столовую ложку майонеза. Итак, свеклу опять же я очистила от кожуры и натерла на крупной терке. То же самое я сделала с яблоком. Очистила от кожуры и сердцевины и натерла на крупной терке. Орехи я слегка обжарила и измельчила их вот до такого состояния, чтобы они слишком мелкие были, не надо. Измельчить орехи можно с помощью нажатия ножом или натереть на крупной терке. И чеснок я превратила опять вот в такую кашицу с помощью мелкой терки. Теперь мне все эти ингредиенты надо смешать вместе, заправить майонезом и посолить солью. Итак, вот такие 2 свекольных салата у меня получилось. Какой хотите приготовить вы, с томатной пастой или с майонезом, или оба сразу, решать вам. Приятного аппетита! Подписывайтесь на канал Видео Еда. Пока!